기도하고 시작하겠습니다. Давайте помолимся и начнем. 하나님, 오늘 또 짧은 시간이지만 우리에게 성취될 말씀을 허락하여 주옵소서. Господь, мы встречаемся на короткое время сегодня, и пусть Слово Твое исполнится. 말씀을 들을 때에 언약으로 잡아지는 축복의 시간 되게 하옵소서. И пусть это будет время, когда мы слушаем Слово и ухватываемся за него, как за завет. 또 현장 살리는 말씀으로 인도받게 하옵소서. И пусть мы получим руководство для оживотворения действия. 가장 행복한 전도자의 삶을 살게 하옵소서. И пусть мы будем жить самой счастливой жизнью благовестника. 예수님의 이름으로 기도드립니다. Именем Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь. 예. 자, 오늘은 먼저 말씀 회복이라는 제목을 가지고 살펴보려고 합니다. Вначале мы будем говорить о восстановлении Слова. 우리가 성경에는 66권의 말씀이 있잖아요. Библия состоит из 66 глав. 근데 그 많은 말씀 중에 가장 중요한 말씀을 우리가 찾아내야 됩니다. Из 66 книг. И среди всего этого слова нужно для нас выявить самое важное слово. 우리가 흔히 마태, 마가, 누가, 요한복음을 봐도 거기서 가장 중요한 게 뭔지를 찾아내야 되겠죠? Когда мы смотрим Евангелие от Матфея, от Марка, Луки и Иоанна, нам нужно выявить самое важное для себя. 우리가 창세기부터 창세기, 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기를 읽어도 가장 중요한 걸 찾아내야 됩니다. И когда мы читаем от Бытия до чисел, мы должны тоже выявить самое важное для себя. 말씀에서 가장 중요한 걸 모르면 안 되겠죠. Потому что нельзя не знать самого важного в слове. 누가복음 24장 27절에 이런 말씀이 있습니다. В 24 главе Евангелия от Луки сказано. 예수님께서 하신 말씀이에요. Слова, которые сказал Иисус. 모세와 모든 선지자의 글로 시작하여 모든 성경에 쓴 바 자기에 관한 것을 자세히 설명하시니라 이렇게 되어 있습니다. Сказано, что Моисей знал все слова Писания. Так, сейчас, секундочку, не могу найти. 모세가 기록한 모든 내용이 예수님에 관한 것이고요. И было сказано, что начав от Моисея, из тех пророков, изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. 또 선지자의 모든 글이 예수님에 관한 겁니다. И все книги пророков тоже говорят о Иисусе. 누가복음 24장 44절에도 이렇게 기록되어 있어요. Об этом же говорится от Луки 24:44. 모세의 율법과 선지자의 글과 시편에 나를 가리켜 기록된 것이다 이렇게 얘기하고 있어요. Сказано, что закон Моисея и пророки и псалмы все они говорят обо мне. 결국 모세의 율법도 예수님을 설명하기 위한 거라는 거죠. В результате получается, что закон Моисея тоже объясняет Иисуса. 선지자의 모든 글도 예수님을 나타내는 것이고요. Все книги пророков говорят об Иисусе. 시편의 모든 글도 예수님을 나타내기 위한 것이다라는 거죠. Ну и также все слова псалмов тоже говорят об Иисусе. 이렇게 우리가 말씀을 볼 때 이 말씀에서 그리스도를 찾아내지 않으면 안 되는 거죠. И поэтому, когда мы смотрим Слово и не выявляем Христа, это недопустимо. 자, 이 말씀을 회복할 때 가장 중요하게 먼저 생각할 게 하나 있어요. Когда мы восстанавливаем Слово, есть то, о чем мы должны задуматься очень серьезно. 나의 생각이 아니고 하나님의 생각이 중요하다는 겁니다. Важны не мои мысли, а важны мысли Бога. 우리는 말씀을 볼 때 그 기준을 자신에게 두는 경우가 많아요. И нам необходимо ухватиться за этот критерий. Это очень важно. 그래서 내 생각대로 말씀을 보는 거죠.
И очень часто мы рассматриваем Писание со своей позиции, со своими мыслями. 그러니까 기준도 내가 기준인 거예요. Поэтому и критерий рассмотрения тоже мой критерий. 그래서 내 생각과 내 상황과 맞으면 좋다고 하고 내 상황과 맞지 않으면 말씀이 은혜가 안 된다고 자꾸 그러거든요. И поэтому люди говорят, что когда слово совпадает с моими мыслями и с моей ситуацией, то это хорошее слово. А если не попадает слово к моей ситуации, то человек говорит о том, что не получает благодати. 예, 그래서 이 생각이 안 바뀌면은 복음을 읽어도 다르게 해석하게 되는 겁니다. И поэтому, если не изменить мысли, то получается, что несмотря на то, что человек находится в Евангелии, ему нужно искать другой путь. 자, 우리가 복음을 알아도 나의 생각을 내려놓지 않으면 거기에서 복음을 내가 거부하게 될 수가 있어요. И поэтому, несмотря на то, что мы знаем Евангелие, но если мы опираемся на собственные мысли, мы можем ошибаться. 우리가 신앙 강한구 목사라고 천안에. 정 목사님 지금 예예예 소리가 알겠어요. 섞이고 있습니다. 예, 네, 예, 섞이고 예, 있습니다. 예. 그래서 신앙 생활하면서도 우리가 이익과 손해 앞에서 우리는 자꾸 복음을 거부하게 될 수가 있어요. И поэтому каждый раз, когда мы в жизни веры, мы можем ошибаться, мы можем сталкиваться с ситуациями, когда не можем превзойти их. 그 자존심 앞에서도 우리는 쉽게 복음을 무너질 수가 있습니다. И также мы можем разрушиться, да, неправильно понять Евангелие, когда мы находимся, акцентируем внимание на себе. 그래서 말씀 회복에서 가장 중요한 부분이 생각을 바꿔야 돼요. И поэтому самым важным в восстановлении слова является изменение наших собственных мыслей. 기준이 내가 되면 안 됩니다. Нельзя, чтобы критерием был я. 하나님의 생각이 기준이 돼야 돼요. Мысли Божьи должны стать критерием. 자, 그 부분이 안 되면 우리가 말씀에 대해서 말씀의 뜻으로 우리 자신의 삶이 들어갈 수가 없죠. И поэтому, если не получится этот момент, то нам будет невозможно войти и узнать смысл слова. 말씀에 순종할 수가 없게 되는 거죠. Мы не сможем поклоняться слову. 이사야 55장 8절에 이런 말씀이 있습니다. Исайя 55:8 говорится: 이는 내 생각이 너의 생각과 다르며 내 길이 너의 길과 다름이니라. 여호와의 말씀이니라. 이렇게 돼 있습니다. И Господь говорит: мои мысли не ваши мысли, и мои пути не ваши пути. 그리고 55장 9절에는 이렇게 또 말씀돼 있어요. А в 9 стихе говорится: 이는 하늘이 땅보다 높은 것 같이 내 길은 너의 길보다 높으며 내 생각은 너의 생각보다 높임이니라. 이렇게. но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 받을 때 내 생각이나 내 기준을 가지고 보면 안 된다는 겁니다. И поэтому, когда мы рассматриваем слово, мы не должны его рассматривать с позиции своих мыслей и с позиции своих критерий. 사실 이스라엘 백성이 광야길을 갈 때 그들의 입장에서는 지금 성막 만들고 이런 정신이 없는데 하나님은 성막 만들라 이렇게 얘기하잖아요. Когда израильский народ шел по пустыне, у них не было с их позиции, в их положении ставить храм, ставить скинию, но Господь им сказал поставить скинию. 바벨론에서 포로가 되어서 있다가 회복되어서 돌아왔을 때 그들은 자기 집을 짓기도 바쁜데 성전부터 회복하라 이렇게 얘기하고 있어요. Когда они были освобождены от вавилонского плена, им на самом деле было сложно построить даже собственные дома, но Господь им сказал поставить храм. 이스라엘 백성이 초대교회 성도들이 마가다락방에서 모여서 지금 그 핍박 속에서 언약 잡고 기도하고 있는데 그들에게 세계 나가서 복음 전하라 이렇게 얘기하고 있습니다.
Во времена ранней церкви, когда верующие были гонимы, и первые верующие молились, собравшись в горнице Марка, находясь в таких тесных условиях, Бог им сказал: идите и проповедуйте в мире. 그래서 가장 먼저 생각해야 될 것, 생각 회복부터 우리가 인도받아야 되겠습니다. И поэтому самым важным, самым первым благословением у нас это получение руководства для того, чтобы изменить собственные мысли. 그래서 갈라디아 2장 20절이 돼야 돼요. Должно стать Галатам 2:20. 나는 죽고 내 안에 그리스도가 살아계시다는 거죠. И теперь не я живу, но живет во мне Христос. 자, 창세기 18장 17절에도 이렇게 말씀하고 있습니다. Бытие 28:18 тоже говорится. 하나님은 일을 이루시기 전에 반드시 말씀을 먼저 주신다 이렇게 얘기하고 있어요. Сказано, что когда Бог начинает дело, в первую очередь сначала Он дает слово. 아브라함은 고향을 떠난 이후에 하나님은 아무런 다른 그 아브라함의 환경이나 조건을 생각지 않아 하시고 너희는 내가 지시한 땅으로 가라 이렇게 말씀하세요. Когда Авраам ушел из дома родства своего, Бог говорил ему все время, он не называл название земли, но всегда говорил о том, что иди в землю, которую я укажу тебе. 하나님의 뜻을 정해놓고 그 뜻을 맞춰서 가라는 겁니다. Другими словами, нужно установить, нужно выявить волю Божью и следовать этой воле Божьей. 자, 그래서 우리 사명자 여러분들도 말씀 따라가는 그 제자가 되어야 할 줄로 믿습니다. И поэтому я верю, что вы являетесь теми призванными служителями, которые следуют за Словом. 그래서 나의 기준이 아니고 하나님의 생각, 하나님이 기준이라고 늘 그걸 생각하고 가셔야 돼요. И поэтому нужно все время думать о том, что не по моим критериям, а по критериям Божьим. 디모데후서 3장 14절로 17절에도 이렇게 말씀하고 있어요. Тимофея, во 2 Тимофея 3 하나님의 말씀은 우리를 완전하게 한다 이렇게 얘기하고 있어요. сказано, что Слово Божье делает нас совершенными. 하나님의 말씀은 우리를 완전하게 하는 능력이 있습니다. Есть такая сила в Слове Божьем, которая делает нас совершенными. 그래서 말씀 따라가는 삶이 가장 축복된 삶이다라는 거죠. И поэтому самым благословенным является нищий духом. 그래서 요한계시록 1장 3절에서는요. 이 말씀을 읽는 자, 듣는 자, 지키는 자가 복이 있다 이렇게 말씀하고 있습니다. Ну и также Откровение 1:3 говорится: блажен читающие, слушающие слова пророчества сего и соблюдающие написанные в нем, ибо время близко. 데살로니가 그 전서에 이런 말씀이 있어요. Также Фессалоникийцам, 1 Фессалоникийцам, 데살로니가 전서 2장 13절에요. 2 глава, 13 стих. 보니까 하나님의 말씀을 받을 때 사람의 말로 받지 아니하고 하나님의 말씀으로 받으라 이렇게 얘기하고 있습니다. Сказано: посему и мы непрестанно благодарим Бога, что, приняв от нас слышанное Слово Божье, вы приняли не как Слово человеческое, но как Слово Божье. 자, 여러분이 강단 말씀을 받을 때 어떤 생각으로 받습니까? Как мы рассматриваем, с какими мыслями вы рассматриваете кафедральные послания? 목사님의 말씀으로 들으면 실패합니다. Если вы будете слушать слова пастора, вы будете в поражении. 하나님의 말씀을 목사님이 힘부름 하는 거예요. Потому что пастор является тем, кто исполняет Слово Божье. 그래서 우리가 강단 말씀을 받을 때 사람의 말로 받지 말고 하나님의 말씀으로 받으라 이렇게 얘기하고 있어요. И поэтому, когда вы принимаете слово кафедральное, нужно принимать его не как слова человека, а как Слово Божье. 이 말씀을 또한 너희 믿는 자 가운데 이 말씀을 믿으면 그 말씀은 너희 가운데 역사한다 이렇게 얘기하고 있습니다. И также сказано, что если вы будете верить в это слово будет действовать в вашей жизни. 자, 그래서 우리가 말씀을 읽는다, 듣는다, 지킨다라고 할 때 가장 중요한 거 뭐냐면 그 말씀이 하나님이 나에게 주시는 말씀이라고 그렇게 받아야 되는 거죠.
И поэтому очень важно, когда мы читаем Слово, когда слышим его, когда видим это Слово, самое важное то, чтобы мы рассматривали, воспринимали это Слово как Слово, которое дает мне Бог. 자, 하나님의 말씀은 크게 세 가지 방향으로 주시고 있습니다. Слово Божье дает три направления основных. 하나님의 말씀은 구원 중심입니다. Сосредоточенность Слова Божьего на спасении. 이 구원 중심이라는 것은 세 가지로부터의 구원이거든요. На спасение. Три момента на спасение. 원죄로부터의 구원, 죄로부터 구원이죠. 원죄로부터 구원, 사단으로부터 구원, 지옥의 배경으로부터의 구원을 말하는 겁니다. То есть спасение от первородного греха, спасение от влияния сатаны и спасение от ада. 그래서 육신적인 것에 우리가 염두에 두고 말씀 들으면 실패합니다. 반드시 성경은 세 가지로부터 구원 중심으로 기록되어 있다라는 거죠. И поэтому, если мы будем рассматривать слово по плоти, то потерпим поражение. Нужно обязательно рассматривать слово с позиции спасения, причем с позиции спасения трех аспектов. 자, 두 번째는 영적 중심입니다. Второе – это сосредоточенность духовная. 우리가 그 요한복음에서도 예수님이 얘기했지만 살리는 것은 육입니다. 아니 영입니다. 살리는 것은 영입니다. Оживотворяется дух. Оживотворение происходит, спасение происходит через дух. 자, 우리가 자칫 잘못하면 육신적인 데다 방향을 두기 쉽거든요. На самом деле человеку очень легко склониться на плотское. 그래서 말씀을 받을 때 언제나 그 말씀의 방향은 영적인 데 포인트를 두고 있다는 것을 기억하셔야 돼요. Но нужно всегда помнить о том, что когда произносится Слово Божье, то направление его духовное. Нужно акцентировать внимание на духовном. 예수님께서 오병이의 기적을 행한 것도 사실은 육신적인 것이 아니라 영적인 걸 염두에 두고 주신 겁니다. И на самом деле насыщение 5000 Иисусом имеет место не плотское насыщение, а духовное. 죽은 나사로를 살린 것도 육신적으로 살렸다고 우리가 쉽게 볼 수 있지만 사실은 영적인 것을 설명하기 위한 것입니다. На самом деле, когда мы видим оживотворение мертвого Лазаря, то очень легко искуситься и воспринимать эту ситуацию как плотское оживотворение. Но на самом деле здесь смысл заключается в духовном. 사도행전 3장에 성전 미문에 안전병을 일으키 세운 것도 그 영적인 것 설명하기 위한 것입니다. Но и та же ситуация в Бытие в 3 главе, когда происходит исцеление больного у храма. Здесь речь идет о духовном исцелении. 자, 세 번째는 뭐냐면 이 성경은 모든 사람을 살리는 것 중심으로 기록되어 있습니다. И третье. Слово говорит о спасении всех людей. 우리가 뭐 사람들의 잘못을 우리 눈에 보일 수 있죠. Конечно, мы можем видеть ошибки других людей. 예, 허물이 보일 수도 있습니다. Мы можем видеть странные их вещи. 틀린 사람을 우리가 보면 말하고 싶은 생각이 들죠. 그걸 고쳐주고 싶은 생각이 들잖아요. И бывает так, что хочется сказать, либо 그러나 покрыть. 성경은 단순히 좀 고치거나 수정하는 것에 목적이 있는 게 아닙니다. Но на самом деле цель Библии заключается не в том, чтобы исправить этих людей, сделать их лучше. 살리는 데 목적이 있어요. Сосредоточенность вся направлена, целью Библии является спасение, оживотворение. 그래서 예수님의 말씀은 우리의 인격을 바꾼다든지 삶을 조금 더 올바르게 산다. 여기에 포인트를 둔 게 아니에요, 사실은. Иисус совершенно не говорит о том, чтобы изменить нашу личность, либо изменить нашу жизнь в лучшую сторону. 성도들이 가장 많은 실수하는 게 하나님의 말씀을 들을 때 자꾸 어떤 행위를 고치려고 하거나 어떤 행동을 이게 갱신한다는 포인트를 주려고 하는 실수를 해요. Очень часто верующие ошибаются, когда сосредотачиваются, акцентируют внимание на изменении какой-то ситуации, на изменении какого-то дела. 우리는 자꾸 고치는 거에 관심이 많거든요. 뭔가 이렇게 변화시켜 주려고. 그렇지 않습니다. 하나님의 관심은 살리는 데 있어요. Мы все время хотим что-то исправить, мы все время хотим что-то изменить, но
все внимание Бога направлено на веру. 사도 바울은 굉장히 사도 바울은 과거에 아주 사실은 나쁜 사람이었어요. На самом деле, прошлое апостола Павла было довольно-таки продвинутым. 유대교에 완전히 심취해가지고 그야말로 사람을 막 죽이는 일에 앞장섰지 않습니까? Он же был первым из тех ревностным иудеем, который убивал первых верующих. 성도들을 핍박하고 교회를 핍박하고 아주 악한 짓을 다 했단 말이에요. Он гнал верующих, он гнал церковь, и он был очень жесток. 그런데 어디에도 하나님이 또 예수님께서 바울을 부른 다음에 그 잘못을 너 그거 바꿔라, 너 그거 회개하라, 그렇게 얘기한 적이 없어요. Но когда произошла встреча с Иисусом, не было такого, чтобы Иисус сказал, ты должен исправиться, ты должен покаяться. 바울은 이렇게 얘기합니다. 자기는 죄인 중에 괴수였다, 이렇게 얘기해요. И поэтому Павел и говорит, что он был фарисей из фарисеев. 근데 하나님께서 긍휼하심으로 자기를 구원해 주셨다, 이렇게 얘기하고 있거든요. И он говорит, что Бог просто по благодати спас меня. 그야말로 하나님도 사도 바울의 어떤 잘못을 과거에 그거를 바꾸려고 하거나 그걸 지적하지는 않습니다. 살리는 데 관심이 있어요. 동역했나요? Нет, он пришел для того, чтобы спасти его. 자, 그래서 우리는 성경 말씀을 볼 때 살리는 데 포인트가 있다는 것을 여러분이 잊지 않으셔야 돼요. И поэтому вы должны всегда помнить, что есть этот основной момент, акцент в Писании, в Библии. 그리고 세 번째가 우리의 신앙 색깔의 회복입니다. Ну и следующее – это восстановление нашей верующей жизни. 우리는 신앙 색깔을 명확하게 해야 돼요. Нам нужно точно знать цвет нашей верующей жизни. 믿음의 역사, 사랑의 수고, 소망의 인내, 이 색깔을 명확하게 해야 됩니다. Движение действий веры, любовь. 정말 우리가 믿으면 그 믿음은 역사를 이루어내요. Если мы действительно верим, то эта вера превращается в действие. 여러분, 그래서 이 복음은 단순히 그냥 어떤 지식을 아는 게 아니고요. 하나님의 능력이 나타나는 현장입니다. На самом деле Евангелие – это не то, что передает нам Бог интеллектуально, нет. Евангелие – это то, что является силой Божьей на местах действия. 하나님의 능력이 나타나는 겁니다. 믿을 때 하나님의 역사가 나타납니다. Когда мы верим, происходит сила Божья, происходит сила этой веры. 그래서 역사는 우리가 올바른 생활을 할 때 역사가 나타나는 게 아니고 믿을 때 역사가 나타나는 거예요. Действие происходит не тогда, когда мы ведем себя правильно. Действие происходит тогда, когда мы верим. 그리고 우리가 헌신은 언제 할 수 있죠? 사랑하게 되면 헌신할 수 있습니다. А когда же нам жертвовать? Но дело в том, что когда мы любим, мы жертвуем. 초대교회 성도들은 진짜로 그리스도를 사랑했기 때문에, 교회를 사랑했기 때문에 그 교회를 위해서 헌신할 수가 있었어요. Ранняя церковь очень любила Христа, ранняя церковь очень любила церковь, и поэтому они могли жертвовать. 그리고 진정한 우리의 내세에 대한 소망이 있으면 모든 것을 다 인내할 수 있습니다. И когда мы имеем надежду, мы можем перенести все. 그래서 우리의 신앙의 색깔은 믿음의 역사, 사랑의 수고, 소망의 인내로 가져야 됩니다. И поэтому у нас должна быть эта окраска нашей веры. То есть это действие по вере, это любовь и это надежда. 자, 이것이 말씀 회복의 중요한 내용입니다. Это очень важные моменты для восстановления слова. 오늘 말씀 회복의 비밀을 다시 한번 언약으로 굳게 잡는 날이 되길 바랍니다. И я желаю, чтобы вы сегодня ухватились как за завет, ухватились за эту тайну слова. 이어서 2강을 하겠습니다. Вторая лекция.
오늘 이 강은 흩어진 제자들에게 주신 말씀이에요. Сегодня вторая лекция – это слово, которое Господь дает рассеявшимся ученикам. 예, 세 번째 캠프 재창조라는 제목의 말씀입니다. Третий кэмп – новое сотворение. 우리가 러시아권을 살리는 비밀을 알고 있어야 돼요. Нам необходимо знать тайну оживотворения русскоязычных стран. 우리가 어떻게 세상을 이길 수 있겠습니까? Как мы можем победить мир? 요한일서에 보면 우리가 세상을 이기는 그 비밀은 오직 복음으로만 이길 수 있다 이렇게 얘기하고 있거든요. Сказано, что победить мир можно только Евангелием. 그 요한일서 5장 5절에 보니까 예수께서 하나님의 아들이심을 믿는 자가 아니면 세상을 이기는 자가 누구냐 이렇게 말씀하고 있어요. 1 Иоанна, 1 глава, 5 стих. И вот благовестие, которое мы слышали от Него, и возвещаем вам, Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Нет. 그중에 Кто 우리가 может победить мир? Только Бог. 우리가 세 가지 비밀을 반드시 가지고 있어야 됩니다. Нам необходимо иметь 3 тайны, обязательно. 첫 번째가 기도의 비밀이에요. Первое – это тайна молитвы. 성삼의 하나님의 역사에 대한 그 언약을 딱 붙잡고 있어야 됩니다. Необходимо ухватиться за завет триединого Бога. 성부 하나님, 성자 예수님, 성령 보혜사의 그 언약을 딱 잡고 있어야 돼요. Необходимо ухватиться за завет Бога Отца, Бога Сына, Духа Святого. 또 하나는 우리가 보호자의 축복, 시공간의 능력, 237의 빛에 대한 언약을 딱 잡고 있어야 돼요. И также нам необходимо ухватиться за завет сил благословения престола, превосходства времени и пространства и за свет 237 стран. 이게 3초월에 대한 언약이죠. Это завет 3 превосходств. 3생명에 대한 언약을 또 여러분 붙잡고 있어야 돼요. И необходимо также держаться за завет 3 жизней. 우리는 하나님의 형상을 지닌 영적 존재입니다. Мы те, кто имеем завет на всю жизнь от Бога. 우리 안에 생명이 들어오셨어요. В нас есть дух, жизнь. 여러분은 성령의 사람입니다. Вы являетесь людьми Духа Святого. 하나님과 함께하는 에덴의 축복을 누릴 사람. Те, кто наслаждается благословением Эдема, в котором пребывает вместе с нами Бог. 이것을 언약으로 딱 붙잡고 있어야 돼요. Необходимо ухватиться за это как за завет. 전무후무한 응답을 여러분을 받을 사람들입니다. Вы являетесь теми, кто уже имеет эти 3 неповторимости. 나의 전무후무한 응답을 여러분이 가지고 있어야 돼요. Необходимо иметь ответ моей неповторимости. 여러분을 통해서만 할 수 있는 하나님의 전무후무한 응답이 있다는 거예요. То есть та самая уникальная неповторимость, которую дал Бог вам, лично вам. 여러분이 섬기는 교회가 전무후무한 응답을 가진 교회입니다. И та же церковь, в которой вы находитесь, это церковь, которая имеет эту неповторимость. 복음 가진 내가 전무후무하고 복음을 전하는 교회가 지금 전무후무해요, 사실. То есть, на самом деле, я являюсь тем самым неповторимым, который имеет Евангелие. И та церковь, в которой я нахожусь, и эта церковь имеет эту свою неповторимость. 그런 여러분이 있는 그 현장이 전무후무합니다. И поэтому местодействия, в которых мы находимся, это местодействия неповторимые. 그리고 3시대를 살릴 사람들이에요, 여러분이요. И вы являетесь людьми, которые оживотворят мир. 여러분이 목회자를 살리는 시대에 여러분이 지금 있습니다. Вы находитесь сейчас в эпохе, когда нужно оживотворить пасторов. 복음 전할 주의 종의 중요성을 아무리 강조해도 지나치지 않을 만큼 중요해요. Потому что Евангелие остановить невозможно. Евангелие будет в любом случае распространяться. 사도행전 6장에 보면 주의 종으로 하여금 오직 기도하는 것과 말씀 전하는데 전무할 수 있도록 도와주는 것이 여러분이 할 일입니다. И как мы видим в 6 главе в Деянии, на самом деле вы являетесь как раз таки теми, кто может
помочь продвижению Евангелия во всех аспектах. 자, 이것이 목회자 살리는 시대에 여러분 해야 할 사명이에요. Это ваше призвание, которое необходимо нести в эпоху, в третью эпоху оживотворения пасторов. 또 하나는 중직자 시대의 언약을 여러분이 잡아야 돼요. И также нужно ухватиться за завет эпохи лидеров. 과거 중직자들은 대부분 교회 안에서만 있었어요. В прошлом лидеры верующих находились только внутри церкви. 이제 70인 제자의 언약을 잡고 현장에 들어가서 70인 나라를 살리는 그런 주역이 돼야 됩니다. Но необходимо стать теми, кто, имея 70 учеников, оживотворяет 70 стран. 여러분은 현장 사령관이라는 생각을 늘 하셔야 돼요. Нужно постоянно думать о том, что вы являетесь теми, кто оживотворяет местодействие. 자, 여러분이 현장 살리는 중직자라는 사실을 잊지 말으셔야 됩니다. И вы должны всегда помнить о том, ту самую истину, что вы являетесь теми самыми лидерами, которые оживотворяют это местодействие. 그러면서 렘넌트를 살리는 시대에 여러분이 있어요. И также в эпоху оживотворения ремнантов находитесь вы. 미래를 놓고 렘넌트를 서밋으로 키워야 됩니다. Нужно воспитывать ремнантов саммитами, взирая на будущее. 지금 말씀드린 3가지, 9가지, 3가지 이걸 놓고 여러분이 한 문장, 한 단어로 딱 압축해서 붙잡고 있어야 돼요. И сейчас мы говорили о 3.9.3, и необходимо, чтобы вы одним словом, либо одним предложением все это подытожили. 저는 금년도 한 해를 이 3가지, 9가지, 3가지죠. 393 이걸 놓고 한 단어로 뭐라고 잡았냐면 저는 제자 이렇게 잡았어요. Я ухватился за 3.9.3 через то одно только слово ученик. 진짜 금년 한 해는 제자의 언약을 내가 놓치지 말고 붙잡고 가야 되겠다 이 생각을 하겠습니다. И я подумал о том, что да, в течение всего года я ухвачусь за этот завет ученик. 그러면서 말씀의 비밀을 여러분이 꼭 아셔야 돼요. И также необходимо знать тайну слова. 말씀에는 반드시 흐름이 있습니다. У слова обязательно есть течение. 지금 어떤 흐름 속에 우리가 있나요? В каком течении мы сейчас находимся? 지금 저는 우리가 3단체와 싸워야 할 그런 시간표 속에 있다 이렇게 생각이 돼요. Я думаю, что сейчас наступило расписание, в котором мы находимся, и в этом расписании мы должны вести борьбу с 3 организациями. 그래서 우리가 말씀을 그냥 대충 잡는 게 아니라 오직 유일성 재창조라는 언약으로 딱 잡아야 할 때다 이런 생각을 하고 있습니다. И поэтому мы должны ухватиться за слово не просто так, а мы как раз-таки должны ухватиться слово как только уникальность и новое сотворение. 자, 이것을 가지고 우리가 전도의 비밀을 잡아야 돼요. И имея это, нам нужно ухватиться за тайну благовестия. 이 축복을 눈에 안 보이게 딱 내 안에 세팅시키는 것이 전도의 비밀입니다. Зная это благословение и наличие этого благословения внутри меня, и есть на самом деле сеттинг как раз-таки благовестия. 우리는 사도행전 1장 1절, 3절, 8절로 딱 세팅되어 있어야 돼요. У нас должно быть в качестве сеттинга как раз-таки стихи Деяния 1, 1, 3, 8. 그리고 오로지 기도에 힘쓰는 것으로 세팅되어 있어야 돼요. И также в качестве уже данности у нас должно быть постоянная молитва. 그리고 나서 현장을 보면 현장은 사도행전 13장, 16장, 19장으로 가득 차 있다는 거죠. И тогда мы будем видеть, что все места действия находятся в состоянии Деяния 13, 16, 19. 현장을 보면 현장은 거의 우상숭배, 무속, 점술, 우상숭배 가득합니다. Мы смотрим на места действия и видим, что места действия полностью находятся в идолопоклонстве, в шаманизме, во тьме. 사실은 우크라이나나 러시아 문화권을 보면 전부 다 내가 볼 땐 마리아 숭배로 가득 차 있는 것 같아요. И мне кажется, особенностью как раз-таки и России, и Украины является в том, что происходит поклонение Марии. 결국 그 현장의 창세기 사도행전 13장, 16장, 19장과 똑같은 거예요. То есть места похожи на те места, которые описываются в Деяниях 13, 16, 19.
이 현장 살리는 그 언약을 여러분이 잡고 있을 때 전도의 비밀을 가진 사람이라고 볼 수 있습니다. И когда вы будете держаться за этот завет, оживотворение мест действия, вы будете как раз-таки теми самыми людьми, которые знают тайну благовестия. 그러면 당연히 237 5천 종족이 보이게 될 겁니다. И тогда однозначно вы будете видеть 237 стран и 5000 народностей. 그래서 이 일을 감당할 렘넌트를 세우는 RUTC가 왜 중요한지 알게 될 거예요. И тогда станет понятным, почему так важен RUTC, который ставит ремнантов. 정말 우리가 지금 그 렘넌트를 제대로 세우지 않으면 우리의 미래는 없습니다. Если мы не поставим, как положено, ремнантов, у нас не будет будущего. 우리의 미래는 여러분 그 러시아권의 미래, 우크라이나의 미래는 렘넌트에 달려 있어요. Наше будущее находится в руках ремнантов и в России, и на Украине. 진짜 언약으로 세팅된 렘넌트 하나를 키운다면 다 될 겁니다. Они должны находиться уже в этом сеттинге, как называется, комплектации, да, завета. 저는 한나가 사무엘이라고 하는 언약을 잡은 그것이 어마어마했다고 보거든요. Я считаю, что это очень великое дело, то, что Анна ухватилась за завет Самуила, передала завет Самуилу. 단순히 자기의 아들 하나를 원한 게 아니었잖아요. Она ведь не только желала только сына для себя. 237 5천 종족을 바라보면서 RUTC 언약을 한번 여러분이 붙잡기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы, взирая на 237 стран и 5000 народностей, еще раз осознали RUTC. 그때 하나님은 우리의 미래에 대한 길을 보여주시는 거죠. И тогда Бог покажет нам путь будущего. 사도행전 2장에 보면은 그런 말씀 있잖아요. 2장 16절, 17절에 보니까 요엘서를 통해서 우리에게 이런 말씀을 주시죠. И в Деяниях во второй главе говорится, во второй главе 16 по 17 стихи приводятся стихи пророка Иоиля. 예언을 할 것이고 환상을 볼 것이고 꿈을 꾸리라 이렇게 말씀하고 있잖아요. И сказано, что будут пророчествовать, что будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут. 이것은 미래에 일어날 일을 미리 보여주시겠다는 거죠. Другими словами, Бог говорит, что я заранее покажу то, что будет в будущем. 우리 렘넌트들이 이런 언약을 딱 잡을 수 있도록 또 우리가 그거에 발판이 되어야 하겠습니다. И я желаю, чтобы мы стали как раз-таки той самой платформой, чтобы ремнанты могли ухватиться за этот завет. 그러면서 지금 세 가지 캠프를 우리가 그래서 좀 시작해야 돼요. И поэтому нам нужно начать 3 кемпа. 그 오직 유일성 재창조의 그 비밀이 동시에 발견될 수 있는 캠프를 해야 돼요. То есть только уникальность и новое сотворение. Нужно обязательно ухватиться за эти кемпы. 어떤 언약이 언약을 이해할 때 이게 단계론, 뭐 다음에 그 다음에 어떤 다음에 이렇게 단계 되는 게 아니라 동시에 다 깨달아질 수 있도록 해줘야 돼요. Необходимо сделать так, чтобы человек понял завет. И когда человек понимает завет, понимание происходит не шаг за шагом, а понимание, видение происходит сразу, становится видным все сразу. 갈보리산에서 다 이루었다고 하는 것이 깨달아지고 그래서 하나님 나라가 우리 안에 이루어지고 있으며 그리고 우리가 237 나라 살릴 땅끝까지 갈 수 있는 언약을 가졌다는 것을 딱 깨달아져야 돼요. И происходит то самое, необходимо осознать, что те слова, которые были произнесены на Голгофе, совершилось, все совершилось. И это будет означать, что завет исполнился, и что Бог в нас, и что нам нужно идти до края земли. 그래서 사사로운 일에 아주 작은 일에 육신적인 것에 유혹당하거나 흔들리지 않는 언약을 가진 사람으로 딱 세워야 돼요. И нужно ставить тех людей, которые не поколеблются и будут верны даже в малых делах. 오직 유일성 재창조를 동시에 누릴 수 있는 사람으로 세워야 됩니다. Надо поставить их людьми, которые будут наслаждаться только уникальностью нового сотворения. 예배 드릴 때마다 하나님 나라가 임하고 그리고 세절기의 언약을 딱 잡고 그리고 우리의 미래가 완벽하게 보장되고 갈 길이 딱 열려 있다는 것을 알 수 있도록 도와줘야 돼요.
Нужно помочь для того, чтобы во время богослужения Царство Небесное, Царство Божие претворялось. И для того, чтобы, ухватившись за это, дети, ремнанты могли шли и видеть будущее, осознавая его. 그러면 우리가 동시에 모든 것을 위해서 헌신할 수 있는 사람이 나오는 거죠. И тогда появится человек, который, и мы будем теми, которые сможем жертвовать всем одновременно. 초대교회 성도들이 그렇게 교회를 위하여 세계복음화 위해서 헌신한 것은 이걸 딱 알았기 때문에 가능했던 거죠. Почему верующие ранней церкви могли так жертвовать собой? Потому что они знали это Евангелие, они осознали это. 바나바 같은 사람도 전 재산을 딱 내놓을 수 있었던 것이 이것이 보였기 때문에 가능한 겁니다. Варнава тоже мог передать все свое имущество. Почему? Потому что он видел это. 자, 우리가 이제 말씀을 정리하면서 한 가지 우리가 좀 참고하고자 하는 게 있어요. Подытожим слово, которое мы услышали. 우리가 진짜 오직 율성 재창조의 언약을 딱 봤다면 문제 앞에서 절대 당황하지 않겠죠. Когда мы уже увидели ответ только уникальность новое сотворение, проблемы никоим образом не могут нас пошатнуть. 문제 때문에 갈등하지도 않겠죠. И из-за проблемы не возникает конфликтов. 도리어 문제 속에서 답을 찾는 그런 영안을 딱 열 것이라고 봅니다. И получается, мы обретаем тот самый взгляд на проблему, через который мы получаем ответ. 네, 우리 우크라이나 사명자 모든 분들이 이 비밀을 가지고 이 세 가지 캠프의 응답을 날마다 누리기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы, призванные на Украине, осознали это и каждый день получали благодать от этих 3 заветов. 기도하겠습니다. Помолюсь. 하나님 감사합니다. Бог, благодарю Тебя. 오늘 주신 2강의 메시지를 통해서 말씀을 제대로 회복하고 그리고 3번째 캠프인 재창조 언약 속에 우리가 들어가게 하옵소서. Благослови, Господь, чтобы мы через эти 2 послания восстановились в Слове, и чтобы мы вошли в эти 3 обетования, только уникальности нового сотворения. 세상을 살릴 완벽한 언약을 붙잡아 싸우니 이 언약 가지고 우크라이나와 러시아권 전체를 살리는 주역이 되게 하옵소서. Сделай нас героями оживотворения всего мира, Украины, России, всего мира, потому что мы ухватились за завет. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.